исчезает дым, да исчезнут. Христос воскресе! Христос воскресе! Так одобою грешницы от лица Божия, и праведницы да возвеселятся. Христос воскресе! Сей день Его сотвори, Господь, возрадуемся и возвеселимся. Христос воскресе!
воскресенье Христова видевши, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Христу Твоему поклоняемся в Христе, и святое воскресенье Твое Твоему славим, ибо если Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем, придите все верные, поклонимся
живот без свет человека, и свет во тьме светится, и тьма его не объят. Бысь человек послан Бога имя, ему Иоанн сей видит, вот свидетельство, да свидетельствует о свете, да все веруют ему. Не пред той свет, но да свидетельствует о свете. Без света истины, и же посвящает всякого человека, грядущего мир. В мире бед, и мир тем быст, и мир его не познал. Во своя приди и свои, его не прияшь, и лица же прияшь его, даде им область чада Божьим быть, верующим во имя его, и же нет крови, нет похоти плотские, нет похоти мужеские, но от Бога родившийся, и слово плоть быст, и вселися в ны, и видихом славу его, славу яко единородного от Отца, исполн благодати истины. Иоанн свидетельствует о нем, и возвал его, сей имя его шире, и же по мне беды, это мною быст, яко первое мне ве, и от исполнения его мы все приятны, и благодать возблагодать, яко закон Моисеев, дан бысть, благодать же и истина,